Это обыкновенный поролон и больше ничего, просто отверстие, пластмасска, и отсюда сам шум идет. Вот так вот мы сейчас это все клеим. И вот это все дело я прижму со стороны днища. Таким образом я хочу отсечь проникновение шума, дребезжание от нашей коробочки. Другое дело. Вот как это все дело выглядит. Все-таки лучше так, чем вообще никак. Как натуральный полноценный пол.